последовательно продолжает эту миссию. Путь был празднован 1020 летним юбилей крещения. Начиная со 101 -го года, потому что там происходят чудеса, вы найдете все это в интернете, сами прочитайте, молодежь, это будет человеческая, человекообразная ноги, вот, отпечаток стопы. Конец июля, и в том мере приближения дате, равнопостного Владимира, Ашмас... Христианство положило начало на Руси образованию, государственности явила э, э, нашу тогда Киевскую Русь достойным членом европейского христианского сообщества. Момент крещения Киевской Руси – это полное единство церкви. Еще сто лет после крещения Киевской Руси церковь будет в единстве. Находимся сейчас в третьем тысячелетии. И желание полного единства огромных в сердцах людей. Чтобы это совершилось на наших глазах, я считаю так, церковь должна отойти совершенно от политики. Совершенно. И от вопросов национальных. Россия. Это Киево-Печерская лавра, которая появилась демократической модернизации украинского общества. И вот в таком... Отдал нашу землю, Запорожскую, я не могу. На границе с Днепропетровской и Запорожской областью. ...на Киевской Руси. Это любой живого поиска Бога, литировать, умолить и унизить тот духовный... В Киеве это будет в пятницу 26 числа. Планируется приезд туда трех президентов трех стран Украины, России Беларуси. и Беларуси. Конечно, интересное, хорошее мероприятие, и в принципе, которое еще раз подчеркивает, как мне кажется, то, что, во-первых, единство государства и церкви в достижении таких благих и святых намерений, как помощь, во-первых, малозащищенным, малообеспеченным гражданам, и то же самое, то, что можно жить все-таки в мире и согласии,